Начало июня 1833 года состоялось официальное открытие работ с молебном в присутствии духовенства, военных и гражданских чиновников, а также предводителя дворянства и городского головы. Фельдмаршал Иван Федорович Паскевич, граф Ереванский, светлейший князь Варшавский заложил первый камень будущей цитадели крепости. Таким образом, началось строительство двухэтажной оборонительной казармы. В этот же день в основании ее фундамента закладываются камень, шкатулка с монетами и мемориальная доска с надписью. В первый день июня месяца в лето от Рождества Христова 1836 по высочайшему повелению его императорского величества заложен первый камень Брест-Литовской крепости главнокомандующим действующей армией генерал-фельдмаршалом князем Варшавским графом Паскевичем Ереванским. Для строительства двухэтажной оборонительной казармы требовались не только специалисты-каменщики, но и огромное количество строительных материалов – камень, бревна, брусья и доски, листовое железо и особенно кирпич. А стоили они по тем временам недешево. Купцы Бреста предоставили список с ценами на 118 позиций. 1000 кирпичей стоило 9 рублей серебром. Кубическая сажень песку 5 рублей. Работы по укладке 1000 кирпичей 2 рубля 70 копеек. Штукатурка 1 квадратного аршина 5 копеек. В то время на рубль можно было купить одну живую курицу и получить сдачу в 30 копеек. За рубль продавали 40 яиц, столько же стоили 2,5 килограмма говядины. На рубль можно было взять несколько килограммов речной рыбы. Она стоила от 25 до 60 копеек. Килограмм масла тоже стоил 1 рубль. Такая же цена была у килограмма мыла и килограмма свечей. Еще на рубль можно было приобрести ввоз соломы. Вместе с возведением цитадели велись строительные работы и на других участках крепости. Продолжались земляные работы на валах. А на Кобринском укреплении приступили к возведению Александровских и Михайловских ворот. Переоборудовали монастыри для нужд военных и выполнялся целый ряд других значимых работ. 15 августа 1840 года крепость посетил император Николай I. Вот как об этом вспоминает писательница Полина Венгерова. Мы стояли и смотрели на императора Николая I в окружении блестящей свиты. Его пышущая здоровьем высокая фигура возвышалась надо всем. Облегающий парадный мундир с ярко-красными отворотами, грудь, украшенная многочисленными орденскими звездами, массивные эполеты, широкая голубая лента, портупея со шпагой на левом боку, сдвинутая на бекрень треуголка с пышным белым султаном, придавали ему неподражаемо воинственный вид. Строительство крепости велось под пристальным вниманием императора. За время своего царствования он ее посетил 7 раз. И каждый раз детально вникал в ход строительства и отдавал распоряжения. Порой возмущался, что крепость слишком много забирает финансовых средств, опустошает казну. Грозился прекратить финансирование. В воспоминаниях виленского генерал-губернатора Федора Мерковича записано: Внимательно осматривая работы, он останавливался несколько раз, чтобы проверить правильность линий, указывал на сильные и слабые места крепости и хвалил чистоту и отделку земляных работ. Потом император обратил внимание на оборонительные казармы и изъявил свое удовольствие за все, что было сделано со времени последнего его пребывания в Бресте. Особенно возмущала Николая I дороговизна строительных материалов. Инженер, тайный советник Николай Полибин на страницах историко-литературного журнала «Русский архив» вспоминает вот такой случай. При осмотре строительства Брест-Литовской крепости императора Николая I сопровождала группа высокопоставленных чиновников и иностранных гостей. Делегация хором хвалила работы. Николай взял кирпич и, обратившись к одному чиновнику из своей свиты, спросил: «Знаете ли, из чего сделан этот кирпич?» «Думаю, что из глины, Ваше Величество». «Нет, из чистейшего золота. По крайней мере, я столько за него заплатил», – отвечал император. В следующую субботу вы узнаете, действительно ли добавляли куриные яйца при изготовлении кирпичей для крепости Брест-Литовск, почему они помечены особым клеймом и что собой представляет кирпич-железняк.